Сегодня яркому общественному деятелю, выдающемуся театральному режиссеру, народному артисту Российской Федерации, лауреату Государственной премии СССР и Государственной премии Российской Федерации Андрею Савичу Борисову исполняется 70 лет. История становления Музея музыки и фольклора народов Якутии напрямую связана с Андреем Савичем. Именно его инициативой был издан приказ о преобразовании музея из общественного в республиканский. В 1989 году ответственный секретарь Хорового общества Якутии Любовь Егоровна Архипова предложила Аизе Петровне Решетниковой создать в старинном здании Русско-Азиатского банка общественный музей музыкальной культуры. Михаил Ефимович Николаев, работавший в обкоме КПСС, сразу понял перспективы появления эталонного кабинета национальных культур народов Якутии, поддержал создание общественного музея в старинном особняке по улице Кирова, 10, и работа началась. Агитбригадами Аиза Петровна, Алла Константиновна и команда добровольцев-артистов ездили по районам. Марина Константиновна Попова, благодаря ее имени в афише агитбригады музея, залы всегда были переполнены. Также выступали молодые Альбина Борисова, Нина Чигирева, Владимир Павлов, Мария Макарова, Петр Агатоев и, конечно, профессор Николай Егорович Петров. Каждый из артистов выступал как иллюстратор определенных воображаемых залов музея, о которых вдохновенно рассказывала основатель музея Аиза Петровна. Так, в 1989 году начался сбор первых музейных предметов. Работа общественного музея сопряжена со многими сложностями. Главное из них – ежемесячное изыскание заработной платы нескольким сотрудникам. Работа кипела сразу по всем направлениям. Молодой коллектив со всей энергией и порывом юности, не считаясь с личными обстоятельствами, штурмовал проект за проектом, достигая целей. Работы по всем направлениям деятельности были разноплановыми. От сооружения деревянной основы стендов до создания лекций и проведения многолюдных мероприятий. От переговоров с мастерами, поисков автобуса и до открытия экспозиции. Например, первые музыкальные инструменты народа Саха. Значительные добрые перемены к лучшему начались с того, когда знаменитый театральный режиссер, молодой министр культуры и духовного развития Республики Саха-Якутия Андрей Савич Борисов, оценив работу нового предприятия, 29 января 1991 года издал приказ номер 24 Министерства культуры Республики Саха-Якутия о преобразовании из общественного в Республиканский музей музыки и фольклора народов Якутии. Эта оценка глубоко повлияла на коллектив, и он с азартом удвоенной силы стал созидать музей с новой концепцией. И вот уже 29 января 2021 года исполнилось 30 лет, как музей хранит и собирает, изучает и пропагандирует накопленные наукой знания о традиционной культуре Саха, эвенов, эвенков, чукчей, юкагиров и русских старожилов Арктики. Музей достойно представляет Якутию, родину многих коренных народов, на всех доступных уровнях. Каждодневная музейная работа остается незаметной. Поэтому данная выставка познакомит и с нынешним составом работников Музея музыки и фольклора народов Якутии, и с различными направлениями деятельности музея. Уважаемый Андрей Савич, примите вместе с поздравлениями с юбилеем пожелания прекрасного настроения, отличного здоровья и долгих лет. Со дня основания в 1989 году, ставший государственным в 1991, музей заботился о расширении своего научного актива, последовательно организуя 3 международные конференции. Уже в 1992 в Якутске впервые на советском пространстве прошла международная конференция на полузапретную ранее тему «Шаманизм как религия. Генезис, реконструкции, традиции». В докладах были представлены научные школы 42 университетов из СССР и 14 стран дальнего зарубежья, вплоть до Австралии. В краеведческом и художественном музеях состоялись выставки. Большой интерес вызвал показ этнографических фильмов ученых из Венгрии, Прибалтики, Приморья.
а также концерты носителей живых фольклорных традиций, сценические реконструкции шаманских ритуалов, ритуала встречи солнца на Ленских столбах, где на теплоходе состоялось завершение конференции. Целую неделю 3 больших конференц-зала были сверхпереполнены. Успех конференции раскрепостил народное сознание, вдохновив и дав толчок возрождению национальной культуры. На русском, якутском и английском языках были изданы по сей день часто цитируемые тезисы конференции, переизданы труды выдающегося якутского репрессированного ученого Гаврила Васильевича Ксенофонтова. На эмблеме конференции сюжет из писаницы на скале Хаякутуруга, что на Лене выше Якутска. В течение 5 лет, выиграв гранты президента России, фонда Сороса и федеральной целевой программы «Культура Россия», получив софинансирование местных структур, в августе 2000 года в Якутске состоялась первая в истории отечественной науки специализированная конференция «Музыкальная этнография тунгусо-маньчжурских народов». Состоялся междисциплинарный диалог специалистов в области музыковедения, хореографии, этнографии, филологии, истории, антропологии. Прозвучало 53 доклада ученых из 10 регионов России, США, Канады, Венгрии, Италии, Южной Кореи на заседаниях, посвященных инструментальной музыке тунгусо-маньчжурских народов, круговым танцам, музыке эпоса, музыке обрядов и песен. В 7 этнографических концертах приняло участие 30 исполнителей фольклора из 3 регионов России – Хабаровского, Приморского краев, Ивенкийского автономного округа из Красноярского края и 8 улусов Якутии. В музее состоялась выставка традиционных музыкальных и фоноинструментов, то есть всего, что звучит, от детских игрушек до шаманских атрибутов. Состоялся просмотр этнографических фильмов, ежедневно велись записи фольклора для фондов музея, радио и телевидения. Опубликованы тезисы конференции. Эмблемой стало изображение 11 дворцовых инструментов на археологическом артефакте, древнейшем бронзовом зеркале, символизирующем магический щит, отражающий невидимые стрелы злых духов. Через 3 года, в 2003 году, музей организовал 3-ю международную конференцию «Фольклор палеазиатских народов». Первая в истории науки по данной тематике конференция состоялась благодаря поддержке федеральной целевой программы «Культура России». Исследователи из 10 регионов России, Японии, США обсудили 57 докладов, посвященных истории, археологии Северо-Востока Азии, этнографическим, музыкальным, хореографическим аспектам палеазиатского фольклора, фольклора в литературе, юкагирских и чукотских писателей. В нашем музее был открыт юкагирский зал. В 2 этнографических концертах приняли участие старейшие носители фольклора юкагиров Верхней и Нижней Колымы, чукчей Нижнеколымского улуса Республики Саха-Якутия. Музей подготовил издание материалов конференции. Эмблема состоит из 3 символов: ворона, демиурга эпохи первотворения, культурного героя, первопредка, Плута-трикстера в фольклоре палеазиатов. Тело его – символ космического яйца, из которого явилась Вселенная. На нем изображен один из петроглифов со Средней Лены. А сейчас небольшая экскурсия по залам музыкальной этнографии якутов и залу Аланхо. Вы познакомитесь с землей первотворения якутских Аланхо, эвенкийских нингаканов, которая была маленькая, размером с коврик, сделанный из шкуры головы одного оленя, с маленькими деревьями, реками, горами, животными. Вы познакомитесь с мировым деревом Аллукмас, корни которого уходят в Нижний мир, ветви в Верхний мир, со стволом в Среднем мире. Именно в таком дереве живет Ичи, дух-хозяйка родной земли героя Аланхо, Ана Лахчин-Хотун. А вот и другая схема Вселенной скульптора-философа Роберта Петрова, где показаны 9 ярусов,
верхнего мира, средний мир, населенный духами-хозяевами Ичи, дома, хатона-коровника, озерка, леса и 9 ярусов нижнего мира. Здесь мы обычно спрашиваем детей, почему якуты раньше не хоронили в земле? И нам очень правильно отвечают, как же человека отдать в нижний мир? Сейчас вы видите макеты разных способов захоронений древних якутов, относящихся уже к разделу шаманизм. Раздел шаманизма является как бы рекламой наших специальных лекций о семантике шаманского костюма, о структуре камлания, шаманским бубнам Северной Азии посвящен наш первый из 3 интерактивных экранов. На этом интерактивном экране представлен быт и духовная культура 37 народов. По каждому народу 7 разделов, которые наполнены информацией, а также фотографиями, аудио, видеоматериалами. И давайте посмотрим на примеры венков. Карта показывает места их расселения, самоназвание, данные об этногенезе, типах жилищ, национальной одежде, показаны шаманские костюмы, бубны и атрибуты ритуалов, жанры фольклора и музыкальные инструменты, праздники. Вы видите традиционное жилище якутов – балаган. Лицо восковой фигуры охотника нашего имеет портретное сходство с известным тюркологом, доктором филологических наук, профессором Николаем Егоровичем Петровым, прекрасным знатоком народной культуры. А сейчас вы слышите то, что обычно звучит на обзорных экскурсиях. Его прекрасный алгыз, адресуемый Ичи, духу хозяина огня, которого он песенно просит охранять дом в его отсутствии и чтобы на охоте была удача. Его пение иллюстрирует один из 3 стилей интонирования песенных разделов Аланхо. Представители каждой из 3 сфер Вселенной изъяснялись на своем песенном языке. Вы видите 2-й интерактивный экран, заполненный тоже фотографиями, аудио, видеоматериалами по жанрам фольклора, сказителям, самодеятельному и профессиональному искусству. А потолок нашего зала – это макет звездного неба. Мы выбрали самые известные мифы народов Якутии о звездах, созвездиях, солярные, лунарные мифы. Перед вами диорама Аланхо Платона Алексеевича Аюнского «Нюргун-Батур стремительный» с передвижными магнитными куклами. Здесь проходит занятие с дошкольниками. Нами создан первый одночасовой анимационный фильм по Аланхо Аюнского. Русский дикторский текст наложен на сокращенную фонограмму Гаврила Гавриловича Колесова. А для знающих якутский язык школьников, студентов, взрослых нами подготовлен абонемент из 4 аудиозанятий на основе эталонной записи выдающегося исполнителя Гаврила Колесова для тех, кто адекватно оценит языковое богатство, разнообразие сюжетов грандиозного Аланхо Аюнского. Каждый из этих маленьких, как бы театральных сценок представляет отдельный сюжетный мотив Аланхо. Каждый из них является художественным отражением обрядов жизненного цикла дородильных, родильных, послеродильных, свадебных, шаманских ритуалов. Структура эсэха аналогична структуре свадьбы на территории жениха, 2-й свадьбы, 1-я на территории невесты. Мы рассказываем о празднике летнего кумысопития, старинном Новом годе якутов эсэхи и показываем фрагменты собственного научно-популярного фильма с игровыми фрагментами «Якутская свадьба. 19 век» кинорежиссера Сергея Зверева. И завершается наша экскурсия знакомством с якутским инструментарием. Обычно дети с удовольствием пробуют играть на специально сделанных для них инструментах и старинных звуковых игрушках. Выездные занятия с народными инструментами обычно имеют успех у ребят.
Музей проводит и предлагает разнотематические концерты классической музыки в исполнении звезд якутской оперной сцены. Сольная программа заслуженной артистки республики Анны Дьячковской, романсы Чайковского, Рахманинова, якутских композиторов в рамках нашей ассоциации музыкальных музеев и коллекций успешно прозвучала в Доме-музея Федора Ивановича Шаляпина в Москве, Петра Ильича Чайковского в Клину, Сергея Васильевича Рахманинова в имении Ивановка Тамбовской губернии. После такой апробации неудивителен был успех певицы в Японии, в Хоккайдском историческом музее в городе Саппоро, в Хоккайдском музее северных народов в городе Абашири. Большой успех у детворы имеют выездные, интерактивные занятия, игры народов Якутии. Современные дети, сидящие у компьютеров, разучились играть. Народные игры, помимо развлекательных функций, в подтексте хранят наблюдение за природой, представление о мироздании, мифологии, прививают хозяйственные навыки. И все это на наших глазах уходит в тень прошлого под натиском индустрии досуга, предлагающей техногенные заменители игр. Знакомство с играми чукчей, эскимосов и юкагиров, эвенов и эвенков, якутов вызывают уважение к ловкости и силе охотников, гибкости их ума, наблюдательности. Знакомить с культурой как бы изнутри. С первых дней своего существования музей тесно сотрудничает с общинами коренных малочисленных народов Севера. Так, 20 лет назад при содействии и поддержке музея был реконструирован главный эвенкийский календарный праздник Бакалдын. 2 года музей помогает городским эвенам в реконструкции праздника «Встреча Солнца», проводимом в феврале, когда после долгой полярной ночи появляется розовая полоска на горизонте. Неиссякаемый интерес вызывают сохранившийся до сегодняшнего дня русский говор XVI-XVII века и в целом древнерусская культура в селе Русское Устье русских старожилов в устье Индигирка. Недавно состоялась поездка участников 2 фольклорных ансамблей «Русское Устье» из Аллаиховского улуса и «Розовая чайка» из Якутска на 4-й фестиваль исторических реконструкций «Господин Великий Новгород». В непростой организации выезда делегаций из 22 человек по обращению музея оказал Владимир Ильич Толстой, советник по культуре президента Российской Федерации. Из резервного фонда правительства Якутии через Департамент по делам народов нашей республики были выделены средства для проезда и на изготовление костюмов. Специально музеем были организованы научные консультации со специалистами Академического института гуманитарных исследований Еленой Строговой и Ольгой Чариной для художника Дарьи Дмитриевой, под руководством которой в мастерской Саха-театра были прекрасно выполнены исторические реконструкции костюмов. Концерт наших русскоустинцев включен в программу ноябрьских дней Якутии в Москве, посвященных 380-летию вхождения Якутии в состав российского государства. Они могут выступить и здесь, на этой сцене. Об этнографии, фольклоре народов Сибири и Дальнего Востока существует огромная литература, но, к сожалению, вот люди, носители, сегодняшние носители культуры этой, наследники, они не знакомы с этими редчайшими книгами, с этими трудами. В 1989 году создавала этот необычный музей музыки и фольклора народов Якутии, то я поставила миссией нашего музея пропаганду веками накопленных научных знаний о традиционной культуре якутов, эвенов, эвенков, юкагиров, чукчей, русских старожилов и достижений профессионального музыкального искусства.
И я думаю, что этим мы служим воспитанию толерантности в нашем многонациональном социуме. Добро пожаловать в наш необычный музей музыки и фольклора народов Якутии.